Всем привет! Это подкаст Саша и Даша. Это Даша. А это Саша. И сегодня у нас в гостях прекрасные девушки Ильма Севастьянова и Анна Дедюкина. Они работают в агентстве по развитию туризма и территориального маркетинга нашей замечательной Якутии. Здравствуйте, дорогие девушки. Здравствуйте. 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 Сразу в унисон 4 голоса. Ну что, очень здорово, что вы пришли к нам. Это вообще супер, потому что вопросов накопилось много, не только у нас, ну и, я думаю, у наших зрителей, на тему того, что вообще как туризм наш поживает, как он развивается, потому что агентство по развитию туризма, да, как он там развивается, как он там живет, потому что я, например, люблю путешествовать по республике, очень-очень сильно люблю. Я тоже люблю, но далеко не могу. Ну вот в пределах, то, что здесь есть какие экскурсии, мне кажется, я на всех была. Уже была на всех? Ну, мне кажется, да, всякие там пешие походы, сплавы какие-то ближайшие к НКМ, вот сейчас будет водопад Еланки, все видела. Классно, да. Ну, то есть мы почти опытные туристы по республике точно. Да. Вот. Хотелось бы вообще уточнить, чем занимается данное агентство и что за формулировка такая интересная — территориальный маркетинг. Всем здравствуйте еще раз. Спасибо, что пригласили. Нам тоже очень приятно. Наше агентство занимается именно продвижением туристического потенциала нашего региона. Наше агентство непосредственно работает с туроператорами, с турагентами, с гостевыми домиками, с ассоциацией гостеприимства, да, с ассоциацией ательеров. То есть наше агентство, оно сплочает вот эти все наши отрасли турсообщества. Вот. И получается территориальный маркетинг. Что это такое? Да? Территориальный маркетинг — это когда про нашу Якутию рассказывают вне нашей республики. Да, это вот как раз-таки информационные, да, вот разные телеканалы, разные фестивали, да, мы должны везде участвовать, чтобы нашу республику знали. У нас очень прекрасная республика, тем более сейчас туризм в последний год, вот за 2025 год, показал себя очень активным. Эта активность у нас еще произошла в начале этого года, именно в зимний период, да, то есть это получается с ноября по январь-февраль. Именно в морозы. Да, именно морозы, потому что Якутия, как бы тренд Якутии — это больше как холод, да, мы знаем, что у нас есть полюс холода, да, об этом знает весь мир. И как раз-таки, чтобы весь мир это узнал, для этого существует территориальный маркетинг, и мы вот работаем над этим. То есть получается, что все эти люди, которые приехали к нам с ноября по январь, но и в целом сейчас же бум создался определенный. В некоторых соцсетях так там вообще просто люди бананами гвозди забивают. Да, я видела. Ты видела? Классно. А вы в этом тоже принимаете Вы участие? тоже да, забиваете? мы тоже принимаем, конечно, в этом участие. То есть вы кого-то приглашаете или как-то сопровождаете, как это работает? Это бывает так. Например, именно бум иностранных наших гостей случился, конечно, в разных социальных сетях, да, в инфополе очень сильно распространилось. Но вообще, как бы сейчас любой инфлюенсер, да, он ищет какой-то вот интересный контент. Если мы говорим о путешественниках мировых, то есть у них же есть какой-то свой рекорд, да, условно там объездить сколько-то стран, да, допустим. И вот они объездили, грубо говоря, полмира и думают, а куда же можно еще съездить? Чем еще людей удивить? Как же еще кого-то удивить, чем удивить? И вдруг, оказывается, в России есть такой шикарный регион, как наша республика. Вот. И вот они приезжают за этим, чуть ли не со страпа самолета, они чувствуют наш холод, нашу экзотику, что мы очень другие, что у нас есть своя культура, что у нас есть своя идентика, что у нас все по-другому. И при этом мы нормальные люди, цивилизованные. Да. Я думаю, что это большинство людей очень диссонирует именно мороз, и то есть, что все обычная цивилизация, где люди просто ходят на работу, да, и мы такие современные очень, и аутентичные. Аутентичные, да, это все вместе, да, у нас как бы гармонично, потому что есть же тоже ассоциация, что Якутия — это олени, да, там бриллианты валяются, условно. А потом они приезжают и такие смотрят, оказывается, все современно, как бы комфортно, но при этом тоже вот эти вот зимние наши фишки, то, что вот условно там... Фейерверк. Фейерверки, да. Я в этом году первый раз сделала. А я не делала. Я повелась на все эти штуки, такая думаю, тоже сделаю. Получилось? Да, очень красиво там на закате. Но я никуда не выложила, вот такой блогер.
Ну вот, и получается, эти блогеры делают вот такие простые свои контенты, а для них это кажется чем-то новым, они восхищаются нашим образом жизни, как люди здесь выживают, при этом почему все такие счастливые, все такие красивые, модные, да? Ну да, есть же такое. А для нас как бы, ну ты идешь, да, по нашему городу, Наташа, вот эти машины с Наташами стоят. Для нас это обычно, мы как-то уже даже не замечаем. А они вот ходят, каждый шаг это для них вау, вот получается. И все это они выкладывают, и за ними наблюдают, и они получают очень большой отклик, очень много просмотров. И, соответственно, и вот так вот по сарафанному радио в инфополе это все очень быстро распространилось, потому что это реально уникально, это нигде нет такого. Мы недавно видели даже с тобой в центре 2 гигантские машины с явно откуда-то приехавшие, такие комплектованные, такой экстремальный туризм. Но на самом деле же очень много направлений. Экстремальный туризм тоже развит, да. Потому что сейчас вообще автоэкспедиции вот эти вот, да, они стали очень популярными. И как раз-таки вот у нас федеральная трасса, да, Колыма, да, то есть они вот полностью там могут из разных тоже стран мира приехать и путешествовать именно вот по нашей республике. Но самое главное, чтобы все они должны были быть подготовленными, да. Вот для этого мы тоже это все контролируем, мы знаем, кто приедет, мы с ними связываемся, мы их направляем профессионалам, чтобы все эти машины тоже были готовы к нашим холодам. Да, кстати, это тоже очень важно, потому что то есть, когда думаешь об этом, что даже само производство машины изначально не было заточено под то, что она будет ехать и пересекать в минус 50 замерзшую реку. То есть я вот когда об этом думаю, то есть это утепление тех же самых двигателей и прочего, всего это же такие тонкости, которые требуют, наверное, определенного внимания. Да. Приезжие, тем более иностранные как бы гости, об этом как бы не знают. И некоторые говорят: нет, у нас машина готова, да. Мы говорим: ну вы посмотрите, сколько у нас там слоев стекол, да, двойные стекла, утепление, да, вот это все. Ничего себе. Ну да, это все вообще даже людей, которые не живут в в смысле живут в России, да, удивляет, что у нас машина зимой калматит. Да. Я говорю: что, серьезно? Я говорю: да, это же вообще, то есть, вот сейчас мы об этом говорим, я задумываюсь об этом, думаю, возможно, это правда выглядит, так особенно. Да, а так-то мы уже к этому... Сильные уже, женщины снимают Наташу. Да, вот это тоже, это же они тоже видят, такие маленькие, хрупкие, да, и свою вот Наташу снимают, что-то там крутят, покажут. Ну, вообще, короче, это вообще, мы уникальные люди. В общем, мы собрались поговорить о том, какие мы классные. Много иностранцев приезжает? Иностранцев, да, сейчас какая-то много. Есть, может быть, какие-то цифры, например, насколько больше там за последние годы ну, стало вообще приезжать? У нас как бы статистика выдает общий показатель, да, то есть это внешний туризм, да. За 2025 год у нас посетило около 295 тысяч гостей. Это целый Якутск почти. Да, и как бы внутри этой цифры есть как и гости заграничные, и так и как бы из нашей России, да. Поэтому вот конкретно иностранцев мы, к сожалению, пока сказать не можем, потому что как бы это другие ведомства контролируют. Вот. Ну, я точно знаю, у нас был Том Харди. Да, одно из самых ярких воспоминаний. Я видела его на ИКТ, тогда же еще был ИКТ. Но это еще давно уже было, то есть как будто с того времени как будто еще много чего изменилось, и соцсети стали Он первопроходец. Условно, да, потому что сейчас вот Павел Воля там выкладывал в соцсети, что он несколько раз приезжал, да? Павел Воля вообще, это тоже, он очень сильно как раз-таки помог в продвижении нашей республики внутри России, внутри центральной части России, да, потому что после него было очень много гостей, как раз-таки из центральной России, и довольно-таки обеспеченных людей, да, потому что как бы у него, понятно, целевая аудитория такая обширная, и еще хотелось бы сказать, что у Павла Воли есть сын Роберт, и он фанат нашей республики, вот поэтому они очень часто к нам мурашки по телу пошли, она такой классно, я видела, я видела интервью, где он рассказывает, что он все знает, где какая улица, где какие достопримечательности, у него есть список мест, куда он хочет поехать. Да, вот такая вот любовь у ребенка. Интересно. Интересно и необычно. Они хотят, конечно, в планах, они еще хотели посмотреть именно летнюю Якутию, посетить наш национальный праздник СВ. Ну, вообще, кстати, вот что касается... А они не летом были? Они, получается, были в июле, но там как бы праздника-то не было основного. Они вот ездили на Ленинские столбы, да, вот по нашим летним таким самым популярным местам. И вот зимой они были. Очень сложно в произношении для иностранцев СЭХ. У меня же вот у сестры муж, он англичанин.
И он вот вообще ему самое сложное, что ему, во-первых, самое сложное, что ему было принять, что мы едим лошадей. Мы ему еще пытались его успокоить, говорить, да это другие, они просто маленькие, лохматые. Он говорит, о господи, какой кошмар. И то, что вот исик, он говорил, исик. Это не читается на как-то транскрипцию. Это он из цеха говорит? Да, он не мог вообще вот это вот прочитать это слово, оно в транскрипции какое-то очень сложное. Ничего себе, интересно как. Ну, я когда думаю, например, про наш внутренний туризм, тоже мне интересно, потому что я вижу, что мы тоже стали чаще, вот сказали про гостевые домики, появилось огромное количество гостевых домиков, и градация цены совершенно разная. Ты хочешь, ты можешь и за 40 тысяч отдохнуть, если хорошо поискать, можно и за 5 тысяч отдохнуть. А вот старым туристам, кстати, не нравится, что так много гостей. Старым туристам, это я так своих родителей назвала. Они у меня туристы профессиональные, есть раньше такой был, ну, как спорт, они мастера спорта даже, по-моему. Вот всякие горные реки, там у них был какой-то план, они должны были его пройти и получали вот тоже... Скалолазание, да, наверное? Ну, там, в общем, такой, там они и познакомились. Здорово. И мы в детстве всегда ездили по Амге сплавляться на 2 недели на байдарках, там с нашими друзьями из МЧС. Ну, в общем, там было прям прикольно. У нас были такие тусовки. Я говорю, поехали снова. Они говорят, там вообще невозможно, все в домиках, палатку негде поставить. Ну, то есть такой дикий туризм. Но мне кажется, наоборот, прикольно, что можно куда-то поехать и так отдохнуть с кайфом. Вот я еще слышала, что касается домиков, ну так это вот, я не знаю, как говорится, ставят это в кадре или нет, о том, что необходимо все это регистрировать, то есть что ты вот, ну просто так, например, ты построила себе дом на ипотеку, и ты не можешь сдавать его в аренду. Да, ну это как бы есть вообще тема классификации, да, классификация средств размещения, то есть классифицированных средств размещения официально, конечно, мало, где-то около 150, а все остальные вот эти вот гостевые домики, да, они неофициальные. То есть и как бы наше министерство, именно Министерство предпринимательства и туризма совместно с городом Якутском уже как бы хотят это дело отработать. Конечно, мы не говорим там, вы сам закрываетесь и так далее, мы наоборот поддержим, как эту всю процедуру законно пройти, чтобы все работали официально, потому что есть официальные туроператоры, и также есть туроператоры, которые еще не зарегистрированы официально, да. Если мы делаем маршрут туристический, допустим, официальный туроператор должен останавливать своих гостей именно в классифицированных домах. Такое тоже есть. Да, и поэтому вот это вот все, что было грамотно, все, что было законодательно, мы сейчас над этим сильно тоже работаем. А вот, может быть, из-за этого у меня был вопрос, потому что, ну вот по моим личным наблюдениям, как будто бы туры вот сейчас, которые предлагают местные туроператоры, вот, ну, на вот эти речки, сплавы, они как будто достаточно серьезно подорожали. Да. И это вот связано, да? Вот... Да, конечно, да, потому что у них как бы и налоговое обложение, да, и то, что вот у них есть страховка обязательная. Официальные туроператоры, они обязательно предоставляют страховку всех участников. Неофициальные, к сожалению, как бы ты, то есть, поехал сам на свой страх и риск, как говорится. Ну, то есть это, допустим... Вот мне кажется, это закончилось, когда утонул мужчина с детьми. Да, было очень много, как будто бы, и было дешевле сильно, а потом вот случилась трагедия такая, и кажется, мне кажется, там как что-то ужесточилось в этом. На самом деле это же с этой целью делается, чтобы были правильные сотрудники, которые имеют вот, навыки, гиды, экскурсоводы обязательно должны профессиональные, быть, чтобы это было все так. Конечно, понятно, что мы должны вообще в целом относиться не только вот, например, к безопасности очень четко, но также, например, я вот в этом году так получилось, что я на Ляцких столбах за зиму была 2 раза. Один раз с родственниками, мы ездили в минус 36. Это было очень классно, потому что, во-первых, там никого не было. Холодно. Никого не было, это было в январе. Да, в январе было, в конце января, начало февраля, по-моему, так вот никого не было, только мы. Вас одевали в костюм Наташи? А там ничего не было вообще. Мы ездили, там официально у них же сезон открывается. То есть там вообще не было ничего, я вот так скажу. Никого, кроме нас. Ну, открыто было, нас там встретили, провели, то есть можно было, вот, но как бы вот без этого. А когда я поехала уже вот в марте, там уже была вообще другой формат. Было ощущение, что у нас проводы зимы, там был весь город, мне кажется, и близлежащие районы, все там были. И там костюмов очень много. Там сдавали в аренду костюмы, что-то еще. Мы ездили на съемки как раз, вот помнишь, о которых мы с вами договаривались, вот съемки там были у меня. Фотосессию я делала творческую. И вот получается, что с чем я там столкнулась? Столкнулась с тем, что был очень сильный человеческий след. То есть
меня, как человека, который вот... Я очень бережно отношусь к природе, Да. стараюсь это как-то объяснять детям. Но когда там такая, извините за выражение, толпа людей, правда много, и это классно. Я считаю, что это здорово, что ленские столбы стали доступнее, чем, ну, вот раньше было, да. Но меня очень огорчило, что вот люди ходят, и как бы и сами как будто не видят, что они вот, ну, после себя вот так вот оставляют мусор. А это же Да. река, Конечно. во-первых. Во-вторых, Да. это важное национальное достояние всемирного масштаба. Всемирного То есть масштаба. это даже не как бы просто гордость Хангаласского района, да, это вот просто это Конечно. всего мира. И такое отношение, и я вот, то есть для себя тоже размышляю, что ругать, понятно, людей можно бесконечно, да, но имеется в виду, что вопрос вот этого, не знаю, какого-то, может, правил каких-то, то есть чтобы вот как там регламент нахождения на территории. Там было... Я не против оладьи, честно. Я считаю, что оладьи это... Как бы я понимаю, что это как бы часть культурного наследия. Но когда не было... их гора. Это точно выражить. Я не против оладий. Вырежите это. Но правда, там было так, что там лежали монетки, конфетки, оладушки. Все лежало. Там вот просто не было сантиметра свободного. Я хотела сфотографироваться, и было забавно, я сфотографировалась, и было ощущение, что ты у памятника оладушку сфотографировался. Потому что там было очень много оладий. Есть такое, да, есть такое. Не было видно даже, куда они его клали. Там. Ну, оладушки-то ладно, они же биоразлагаемые, они там, их съест кто-то, они растворятся. Я думала, ты про пакетики всякие. Нет, пакетики тоже были. Там вообще, да, сейчас как бы эта тема, конечно, она нас очень сильно будоражит, нас это сильно очень волнует, и как бы и мы тоже, как наше агентство, мы сейчас тоже хотим как разработать, не знаю, какой-то документ уже на высшем уровне, то есть не в рамках нашего министерства, да, чтобы все муниципальные районы, да, то есть каждому району принадлежат какие-то условно, те же самые, допустим, ты же едешь условно там в другой район, там вот Татинский, да, и все останавливаются на границе, и опять вот это все как бы кладут, да. Ладно, оладушки мы как бы, да, это наши веревочки очень красивые. Веревочки можно, солома. А там же, вот как ты говоришь, Даша, там и я вот ездила же в Уснеру, Аймекане ездила, полюс холода. Ну да, как бы это в тему, да. И там у них есть тоже такая горная речка, которая не замерзает, там можно воду брать, да, там пить. Вот, и вот. Мы там все останавливаются, в основном там большие грузовые, вот эти дальнобойщики машины. И мы со своей бутылочкой туда спускаемся, там такой старенькая какая-то деревянная, вот такой вот типа лестница, ты так проходишь. И что я вижу? И в этой речке миллиард этих монет. Ну, походу, все загадывали желания, кидали и как бы... Очень богатая речка. Да, действительно, я вот тоже вот ездила в Хандаку, по пути мы останавливались там, и нам гид говорил, это речка, где, ну, бросаешь монетку, все исполняется. Вот уже гиды говорят, сами, возможно, придумали. Конечно, придумали. Все, да, вот монетка. Да, понятно, что символизм в путешествии это всегда так, то есть это везде, там в Питере есть тоже, да, на острове кидаешь там, если закинешь монетку. Да, мне как будто монетки тоже не... Ну вот, мне кажется, только вот мусор, вот это, Ну и конечно, там плохо. плюс там вот эта деревянная вот как бы конструкция, да, условно, и там вообще все есть, наушники, конфеты, это да. там вообще чайник стоял. Это вот тоже арка была, в общем, когда Собрались поговорить об этом, да? Да, на Ленские столбы едешь, там арка, и там тоже тебе гиды говорят, что вот возьми что-нибудь, оставь, там конфетку, В общем, там кто-то сигаретку, что-то Да, вот, короче, поэтому нужен какой-то вот какие-то- регламент, чтобы да. вот это все контролировалось, Да, и чтобы конечно. все равно как бы мы должны бережно относиться к природе. Это не значит, что мы должны обязательно что-то оставлять, да. Ты можешь просто попросить там, чтобы природа тебя, эта земля хорошо встретила. Можешь там поговорить с деревом условно, да, там, и все. Ну, каждый, да. Ну, то есть мы говорим, это вопрос не про то, что не хочется задеть при этом, да, чужие какие-то Да. ощущения, веру чью-то, да, вот в то, Но- что происходит, но все равно все должно быть как бы вин-вин условно. То есть что природа не должна от этого страдать. Да, Да, я обязательно. подумала, что когда где-то первозданно чисто, там никто ничего не бросит. А если там что-то Да. уже лежит, то как будто бы можно. Ты такой Ну да, думаешь, ну там же уже типа Мгм. грязь. Что да, уж. да. Не, я так, конечно, не делаю. Но я пытаюсь размышлять.
Ну, хорошо, если мы вот этот вопрос, я просто должна была это озвучить, Да. потому что мне нужны были уши, которые Мгм. воспримут, и если уже что-то в Да. этой... В этом направлении мы работаем. Да. Это классно, Да. потому что это важно. Вот Ленские столбы, если раньше они были менее доступны, Мгм. то сегодня туда уже много людей ездит, и это уже стало таким достаточно понятным местом. И, возможно, нужны какие-то правила пребывания, да. Мгм. И то же самое, наверное, касается и других мест. А вот какой, например, у нас сейчас, ну, давайте возьмем в ближайших в районах Мгм. самое посещаемое место, там, ну, может быть, за прошлый год? Ну, как раз-таки Ленские столбы, это Мгм. у нас прямо сейчас очень популярное место. Мгм. Если мы говорим про более дальние, то Мгм. вот это вот Тампонский район, да, это Ханды, как раз-таки там и зимняя, и весенняя, и летняя, и осенняя, то есть круглогодично они могут туда ездить. Аймякан, полюс хода обязательный, это чек для всех иностранцев, да, потому что полюс хода. А, например, местные ездят? Местные на тоже Аймякон? ездят, да, очень там прям, ну туда надо обязательно съездить, очень уникальное место, Говорят. там горы, там совсем другая атмосфера, там прям чувствуешь вот эту сильную энергетику, Мгм. невероятные горы, очень красиво, ну и надо обязательно зимой съездить, мне кажется, да, вот, потом у нас получается сплавы очень Мгм. популярные Мгм. в последнее время, это тоже Хангаласский район, да, в основном ближайшие. Мгм. Потом у нас Булус за рекой, да, Мгм. Курилюр, вот тоже очень популярный, ну, тоже ближайшие. Потом в Намском районе у нас тоже туризм очень сильно развивается. Там у них музеи, у них там гостевые дома, у них там рыбалка. Кстати, рыбалка вообще нынче очень популярная. Мгм. Подледная рыбалка, да, вот сейчас прям все. Тренд стал, я Вообще заметила, что стали тренд. ездить, молодежь стала ездить на Мгм, рыбалке. классно, вообще все ездят Ну, ты же сейчас. Латвии ездил с дедушкой. Вообще настоящая молодежь, самая Мгм. Класс. Молодежь, семьями ездят, с детьми, это же вообще классно. Потом, что у нас есть? Тукуланы у нас Мгм. есть, да, вот эти Вот на песчаные. Тукуланах я не была, на них Да. как-то вот. Я была, но вот тоже у меня вот тут рождается вопрос, в общем, получается, когда подъезжаешь, вот напротив Тукулана есть как лодочная станция, Да, и там Булгунихтах. частные лодки, можно договориться с ними, и они Мгм. тебя отвезут. И вот Мгм. мы у нашего знакомого туроператора спросили, типа, как они ездят, мы захотели своим ходом, он нам сказал какие-то определенные суммы, типа, вот Мгм. столько, вот столько. Мы приехали, нам назвали уже абсолютно другие, М. а так как там нет никаких ориентиров, ты не можешь спорить, потому что ты понятно, что ты там в первый раз, и это не ежедневная твоя Мгм. прогулка на Тукуланы в Визанарий. И, ну, и ты вынужден как бы верить на слово, и как будто бы вот никак не регулируются Мгм. вот эти лодочники, Мгм. а Мгм. должны ли? Должны, Да, наверное. Это уже, должны. наверное, транспорт, Мгм. да, Министерство транспорта Ну уже да, отвечает это за уже, это. да, другие тоже. Но Мгм. факт в том, что такие вопросы есть, и это на самом деле Есть, важно. да. Это очень важно, потому что люди хотят путешествовать внутри республики Мгм. и даже элементарно вот составить себе какой-то маршрут или через какого туроператора вообще, как это Мгм. связываться, вообще есть ли какая-то централизованная база условно, вот Мгм. через кого мне ехать, с Мгм. кем мне договариваться, Мгм. есть ли какая-то норматива. Да, кстати, можно как вот подобрать туроператора, вот именно выбрать Да. из людей, которые есть? Ну, сейчас как бы у нас единого такого хорошего портала нет, сразу говорю, но мы тоже Это работаем честно, над зато. этим. Да, мы над этим работаем, потому что понятно, что если нет единого портала, где все будут, да, все представлены, это как бы развитию туризма как бы помешает, да, поэтому мы работаем над этим, чтобы у нас был классный единый портал. А туроператоров как находить? Ну, сейчас тоже это вот только в социальных сетях, да, каких-то наших информационных порталов, да, где вы можете посмотреть. Ну и выбираете уже по своему турмаршруту, как бы в основном у всех плюс-минус одинаковые поездки, да, но у кого-то бывают какие-то свои эксклюзивные. А вот как понять, что они зарегистрированы? Как понять, что Да, они вот зарегистрированы? что это проверенные люди, которым можно доверить свое здоровье и это себя в целом. получается, да, если у нас будет свой портал, там, понятное дело, будут только зарегистрированные туроператоры, а сейчас как вы можете определить, да, вы можете просто зайти в Росреестр на сайт, ну, как бы, да, и все. Только так. Потому что в своих социальных сетях кто-то об этом пишет, потому что он как официальный туроператор должен об этом говорить, а кто-то, возможно, и не пишет. Ну вот, да, то есть это же все такие моменты, которые обывателю, особенно кто ездит впервые, кто еще не сталкивался с какими-либо трудностями, и чаще всего человек от чего ориентируется? От цены. Да, цена, конечно. Да, цена сейчас. вопроса очень сильно все равно человека беспокоит. И бывает такое, что а почему у вас там тур стоит, не знаю, 108 тысяч, а у моего соседа Василия 54?
Ну, понятно, Вася да? нормальный человек, я с ним поеду, Да. например. Например. А оказывается, что там есть какие-то тонкости, Да. которые потом никак нельзя уже, скажем так, отрегулировать. Мгм. Вот, конечно, не хочется, чтобы такое было, и хочется, чтобы мы разумнее относились и вот хотя бы пользовались сайтом Росреестра, раз уж пока что так. Да. Уже, да. Ну вот как раз-таки, как узнать, кто официальный туроператор. У нас скоро будет фестиваль. 26-27 апреля мы будем впервые, именно наша команда новая, мы вообще новая команда агентства развития туризма. Поэтому это наша инициатива. Мы хотим развивать туризм, и мы как молодые, креативные, у нас сейчас много сил пока, и да, надеюсь, всегда так и будет, будет. так и будет всегда. Мы решили провести фестиваль республиканский фестиваль туризма и креативных индустрий 26 и 27 апреля в торговых рядах Куржала. Как раз-таки мы туда приглашаем, получается, туроператоров официальных. Они все будут там представлены. Также мы приглашаем муниципальные районы, чтобы понимать, у нас республика огромная, и мы вот как говорим, да, сегодня, что мы знаем очень мало маршрутов. И наша цель понять туристический потенциал каждого района нашей огромной республики. И, конечно же, мы ждем муниципальные районы, они приедут со своими рассказами, со своими показать, рассказать, как мы можем продвигаться, и как раз-таки они будут знакомиться с туроператорами и делать новый маршрут. А вы теоретически можете поехать в командировку, разведывать маршруты? Ну, Мы хотим устроиться Было бы на работу. офигенно, да. Представляешь? Когда мы едем в путешествие, Ну, это хочется. У вас командировка. там в новой команде есть вакансии? Вакансия наблюдателя, вакансия профессионального туриста, Кормитель комаров. отпугивателей волков, там, кого-то, не знаю, как там. Я, кстати, видела от комаров такую какую-то лампу, сейчас такие технологии вообще. вот, Ну, поэтому... классно, спасибо большое. Я думаю, что на фестивале, вообще, это же интересное городское мероприятие. Я думаю, что люди придут обязательно. И те, кто осознанный будущий турист, нынешний И классно, и можно запланировать себе маршруты на лето. Я Да. думаю, что там, наверное, будут представлены. Как раз они все какие-то будут, да. экскурсии. Как раз сезон летний открывается, перед открытием летнего сезона. Моя мечта — это сердце Момы. Да. Я должна была поехать прошлым летом, и у нас даже уже был тур, и мы не смогли поехать из-за, семейных обстоятельств. И я прям плакала, что я не поеду. Да, но это грустно же всегда. Да, когда ты запланировала, и с Нового года ждала. Этот тур прям заранее его купили, не смогли поехать. Поэтому, когда я смотрела, как другие там ездят, я такая, У простите. Вселенной для тебя лучший план. Спасибо. Спасибо, друг. Ну да, то есть это же здорово. А у вас есть какой-то опыт уже туристический? Ну, сама лично я увлекаюсь сноубордом, и сама, да, тоже очень хочу, чтобы этот спорт продвигался. И вот, например, я посетила фестиваль на прошлой неделе. Недавно было, я Да. видела. Очень здорово, оказывается, так много сноубордистов, лыжников, действительно, в этом направлении развитие идет. Ну и внутренний туризм тоже. Вот. Ну, Хангаласки, Тампо, все. Ну, все очень впереди, конечно. Может быть, командировки все-таки. Надеемся. А что бы вы вообще пожелали? Вот как вы видите вот идеальную картину? Давайте возьмем такой, помечтаем идеальную картину такого уже развитого туризма в Якутии. Как вы его видите? Наша основная проблема — это логистика, конечно, да. У нас республика огромная, поэтому все упирается в это. Если бы у нас были очень хорошие логистические условия, мы бы могли поехать хоть куда угодно, да. Вот, и чтобы, вот, например, Алтай, да, у них вот Чусский тракт, поэтому они по всему вот этому Алтаю прекрасно ездят, это очень доступно, и, соответственно, развиваются местные, вот эти вот районы местные. А чтобы нам развить наш туризм, нам нужно вот работать именно с логистикой, чтобы это было доступно, соответственно, будут развиваться районы, тогда будут строиться новые какие-то комплексы, развиваться новые маршруты, и люди местные будут оставаться у себя в районе и работать, у них еще появятся рабочие места. То есть это не просто про туризм, это вообще про глобальное развитие нашей республики и нашей экономики. И мы работаем в рамках
постановления гостеприимства и туризма национального проекта, да, и поэтому это очень огромный план, иметь очень много, большие туркомплексы, да, большие горнолыжные комплексы, такие вот, возможно, развитие туризма, направлений же много, тот же самый медицинский туризм, да, почему у нас, я бы хотела, чтобы были какие-то шикарные санатории. Санаторий — это моя мечта. Да, это моя тоже мечта. У нас, люди говорят, хорошие есть Да, санатории. с момента, как я родила первых детей, все, что я мечтаю, это санаторий. У нас есть санатории, кстати, Да? да. У нас есть в Нижнем Бестяхе, вот, его хвалят, Абалах, да, там же грязолечебница. Есть еще очень хороший санаторий в Сунтарском, в Капендее, где вот соль у них. Ничего себе. Да. Поэтому Ну тут вот, надо к развивать. сожалению, только что вот снова горнолыжные у нас вот эти курорты, они очень короткосезонные. Сезоны короткие. Как будто Ну бы да. там, если чуть-чуть холоднее, там, по-моему, 20, да, я вот не уверена, но, по-моему, холоднее 20 ты уже не поедешь, это уже Да. лед. Понятно. А у нас, к сожалению, Да, такая замерзает. температура, сколько, 2 недели в году. Ну, но зато у нас можно зато просто посмотреть Ну, на возможно, у нас же огромная республика, Да, может, в где-то Южной потеплее, Якутии, где-то в по-моему, Южной. Валдане, Да. В Валдане да. раньше всех снег же появляется, Да. и поэтому там И есть... дольше, и дольше, И, соответственно, там все лыжники собираются. Да, там же вообще всероссийская И база. я лыжников. видела там лыжников летом. Я приезжала, и люди катались на да. лыжах летом. Вот Южная Якутия как Я раз-таки такая, хочет развиваться в этом направлении. Ну, молодцы, Супер. надо. А я видела, что там новый какой-то комплекс построили, я вот видела Да, в социальных да. сетях. В Нерюнгри вроде новый построили. Да, Ну, я не в знаю, мы вот Нерюнгри если тоже. ехали в Далдана как раз на Мгм. поезде, и нам женщина из Нерюнгри рассказывала, что у них вообще-то горнолыжка тоже классная. Да. Чего волданцы? Нет, ну видишь, какая женщина молодец, в поезде катается, себе рассказывает, такая промоутер поездной. Да. Но на самом деле я желаю тоже, наверное, я думаю, ты тоже, да, чтобы все было классно в нашем. Да. Потому что мы любим Якутию, Мгм. хотим... Ну, уже все классно, но есть Еще. куда нам расти. Ну, конечно, Конечно. это везде так. И, конечно, мне, например, всегда приятно видеть сторисы, приятно видеть какие-то короткие видео там в ТикТоке в том же Да. самом, да, когда рассказывают про Якутию, удивляются. И очень важно, чтобы мы оставались тоже гостеприимными. То есть, что Обязательно. туризм будет развиваться только еще благодаря, мне кажется, нашему внутреннему ощущению Конечно. готовности принимать других Да. людей. Потому что есть же там, говорят, что вот едешь в Абхазию, там тебя чуть ли не в каждый дом вот так вот, то есть кормят тебя там, ну, условно. Да, гостеприизм, они... Это тоже внутри оно должно развиваться. Да, и как бы вот эти все гости, которые приезжают, они вот это сильно отмечают, что Мгм. Якутия очень гостеприимный. Да. Ну, надеюсь, так Да, и есть. так и всегда будет, мы будем как бы... И еще огромная как бы благодарность, получается, всем нашим travel-блогерам, Мгм. потому что благодаря им, они же это делают от чистого сердца, на своем безвозмездном, как говорится, да, и они показывают нашу республику, и за счет этого у нас тоже очень много внешних туристов. Мгм. Да, поэтому я думаю, вклад что да. каждого. вклад Мне каждого кажется, что человека. одна из первых это была вот Анастасия, которая у нас в гостях была Груздева, когда она выложила, помните, с ресницами? замерзшими Да, ресницами. да. Это же произвело огромный фурор. Да. Это что, это где вообще? На меня Мгм. вот из Хандаки произвело ее огромный фурор с Мгм. этими комарами. Вот. Я оттуда боюсь комаров. Поэтому ты боишься ехать в Хандаку? Да, все в комарах, а у меня нервная система слабая, я вот прям уже начинаю вот это вот Сразу, всё да. сидеть. Лето не началось, это уже. Вот. Ну, да, Ну, ярко. Да, я также и Панда Сахая, думаю, который сейчас... Я думаю, что Конечно. он очень повлиял. Он вообще... Он знал, не знал, но просто вот И очень при сильно этом повлиял он на же туризм. как бы на это вообще же не претендовал. Да, Он да. же это просто И делал. на якутском языке еще у него все. Он вообще там Мгм. ничего даже не говорит. У него золотая кнопка или серебряная? Золотая. Даже золотая кнопка у него есть. Да, так Вообще что- молодец. Так что здорово, и я тоже хочу быть travel-блогером. Хочу. Да, и я бы хотела, если Ну, уж блогером, то давайте. travel, да. Всё. В общем, надеюсь, что в следующий раз, когда мы встретимся, мы будем уже travel-блогерами, вы Да. нас будете Всем хвалить. привет, мы в Хандаке. Вот так начнем. Склейка. Да, а вы будете нами гордиться. Да, обязательно. Все, и будете отправляться в командировки. В общем, хорошо. Мы настаиваем на этих комментариях. В общем, дорогие друзья, наш выпуск подходит к концу. Большое спасибо, что посмотрели. Да, больше путешествуйте, да, цените и любите нашу республику, наших гостей. Что есть что добавить? И еще раз напоминаю, что у нас будет Республиканский фестиваль туризма и креативных индустрий 26 и 27 апреля в торговых рядах Куржала. Всех приглашаем. До новых встреч. Пока-пока. Пока.